Всем привет! Изготовил очаг 3D, паровой камин, управление с пульта, комплектация с имитацией уголечков мерцающих, деревяшечки натуральные лежат сверху, их располагать можно как угодно. Максимальная комплектация, просто звук пока здесь выключен. Максимальная комплектация, прям до самого упора, полный фарш, как говорится. Здесь функция стоит на управление количеством пара. Можно под себя настроить с точностью до миллиметра, сколько вы хотите будет выходить пара. И интенсивность пара отдельно можно управлять. Больше, меньше, вот это все, ни к чему человек не привязан. Метровый размер, 75-я линия огня, в черном корпусе, симпатичный, красивый. Делаю на заказ. Разные комплектации на любой вкус. Телефон указан, можете обращаться.